Привет всем! Привет! Сегодня у нас в маленьких наборах вот такой будет. Да, такой небольшой. А то все микрофайтеры да микрофайтеры. Да, сейчас у нас будет Телефу, тут 80 деталей, но самое главное здесь не детали, самое главное это он. Фледжер. Это он, фиолетовый дракон. Да, может это она. Может и она. В общем, мы не знаем ее полную. Мы, как всегда, ничего не посмотрели, отдай. Ну это просто дракончик маленький. Вот такой вот оно сзади. Угу. Вот тут водопадик есть, он с него падает, и еще шоколадка. Набор 16-го года, уже прошлого. Да. Как быстро летит время. Купили мы его, как всегда, давно. 2 пакета деталей, естественно. По одному никогда не бывает. Как-то вообще мало. Инструкция больше, чем у микрофайтеров. Ну, видимо, ориентирована она на более юный возраст. От 7 до 12. А там, не знаю, коробки сейчас поблизости нету. От 6 до 12. О, целый год разницы. Ну, это на более старший возраст. Что тут у нас? Деталюхи. Что-то совсем грустно. Ну, что делать? Главное дракон. Меньше сотни. И яйцо его. Ну и вот тут. Которое соберется в отдельный набор 2016 года. Ага. Целое яйцехранилище. Это у них там база какая-то тайная. Да. Ну, короче, это собирать надо. Вот. Так что Лера, наверное, сейчас это все соберет, да? Не знаю, может и не я. А может не ты, да? Да. Да. Тут наклеек нет. Да, тут, кстати, наклеек нет, поэтому, может, я буду собирать. Да. Так что смотрите сборку. Очень компактный набор получился в итоге. Да, очень компактная такая конструкция. Ничего, никаких ни приставочек, ни пристроечек, ничего там не отваливается, все вот в одном месте. Единственное, что некуда саму Эмили поставить, так, чтобы она держалась. Здесь только вот сюда вот на куст. Это дерево. Все, ну тогда она, в общем, к ней, к ботинку цветочек прилипает. Я думаю, это немножко не по-эльфийски. Вот, а так... Цветы ломать. И вот столько деталей осталось. Да, тут веточка, опять вишенка, что-то прозрачное, много прозрачных деталей. Здесь вообще много прозрачных Так деталей. что вот. У эльфов всегда много дополнительных деталей, даже в самом маленьком наборе. 8 штук аж. Ого. Вот так со всех сторон выглядит. И тут есть функция. Вот такая. Да, то есть вот выглядит это так. Значит, тут у нас дракончик. То яйцо. Здесь он, значит, вылупился из яйца. Вылупился. Полез, значит, посмотрел, куда тут что. Спустился, там спустился. И да хоп, и упал, он вообще уплыл нафиг отсюда. Да. Прибежала Эмили, он тут валяется. Она ему в корзинке шоколадку принесла с вишенкой, а он уже, в общем... Да, ладно. Отмотаем время назад, как в игре Braid. Попробуем заново. Давай, твою версию. Он пришел. Куда? Я родился. Лунтик, что ли? А что по свету попробовать? Вот, он у нас сейчас, я покажу, как он выглядит вблизи. Он так же кожа, как рыженький. Лера, спокойно. Только фиолетовый. Он как рыженький, только фиолетовый. Ну, они на самом деле, скорее всего, разные чуть-чуть.
Это вот рожки золотые. Да, у рыженького мы не помним, какие рожки. В общем, у него тоже прозрачные детальки на крылышках и этот гребешок его. Он гулял. Где он только родился, гулял. Он вот здесь гулял, а здесь он сидел. А там злобные враги. А тут пришла Подготовили ему Эмили, ловушку. говорит: привет, дракончик, я тебя назову Фледжем, вот тебе корзинка с фруктами, вот тебе шоколадка, спускайся. Он такой, хорошо. И... Ну, тоже нормальная версия, да? Ну, так должно быть, по-моему. В общем, вот, мы его посадим обратно, а Эмили куда-нибудь сюда. Вот такой набор. Маленький набор, но очень классный, то, что вот все в кучке. А еще его так можно сказать. вниз посадить. Да, его можно вниз посадить. Ну, Вот и сюда. яйцо это само можно будет на один набор 16-го года. Все эти яйца сгромоздить туда. Там вроде логово драконов называют. Так что вот. Ну что, маленький хороший набор. Так что пока, если найдете, если нравится эльф, покупайте смело. Он доставит вам радости своей милотой. Дракончиком. Главное дракончик. Все. Да. Так что вот такой набор. Угу. Спасибо за просмотр. До свидания. До свидания.